Ну, я считаю, что мы достойно выглядели, особенно ну, боролись с хорошей командой, которая на ходу. Ну, пропустили со стандартов, начались проблемы у нас со стандартов, подустала немножко команда, но это естественно. И видно, что Валенсия превосходила у нас в свежести все-таки. Первая игра после сборов, но я думаю, мне команду не в чем упрекнуть. Были моменты, были хорошие, были ошибки, то есть в целом боролись достойно и до конца. Для себя какие работу Ну, работу надо усиливать. Почему? Потому что все-таки чемпионат сейчас приближается. Да? У нас uh, Валенсия, Валенсия, это как подготовка уже к чемпионату. Uh, конечно, поражение 2-0. Uh, тяжелое поражение, но будем бороться до конца. Сделаем выводы, где у нас было усиление, где было слабые стороны. Посмотрим, кто как сыграл, и, наверное, надо просто проанализировать игру и двигаться вперед. Ну, иногда игроки не слышат то, что я чувствую на лавочке, то, что я говорю. Но я чувствовал, что уже у нас проблемы со стандартных положений почему-то, поэтому мы пропустили со стандартного положения. Но могли забить, наверное, в контратаке, и, наверное, все-таки. Больше стандартов, то есть больше моментов было у Валенсии, думаю, со стандартных положений. Потом контратаки, когда мы уже, наверное, проигрывали 0-1, и нам дать терять нечего было, надо было идти вперед. Но ну, а второй гол получился, может, рикошет, не рикошет, но ну, 2-0 проиграли, поэтому все нормально. сегодня был непростой день в Украине, в Украине, в в Киеве. Насколько важно вам было игроков, они, мабуть, стежили, дозвонивались? Ну, вы сами понимаете, что от этого уйти мы никуда не можем, как бы игроков не настраивали. Поэтому игроки все равно созвали с домом, что происходит. Это отражается все-таки на климате в команде. Но я сказал, чтобы не происходило, мы должны показать достойную игру. Я считаю, что сегодня на данном этапе с командой, которая на ходу в чемпионате, я думаю, выглядели очень хорошо. Если бы это была не Валенсия, а другая команда, я думаю, выглядели бы еще лучше мира, любви и здоровья, самое главное. Я думаю, что да. Что бы ни происходило, все-таки на Украине живут одни люди. Да? И чтобы я не помню на своем веку, чтобы люди гибли. Вот это самое страшное. Поэтому здоровье, счастье, любви. Динамо готовы своей игрой довести и подаровать Украине ранее? Мы сегодня настраивались, но что ж делаешь. А в матче Викторий? Конечно. И я обожаю вам этого. Спасибо. Удачи вам.